Я Пельменева Любовь Алексеевна, руководитель ансамбля народных инструментов в сельском клубе Дома культуры хутора Копанского. Занимаюсь с детьми не только на ложках, но и на домре и балалайке. Сегодня я немножко расскажу о домре. Что такое домра? Домра – это такой инструмент, обладающий большими музыкальными возможностями. Ее легкий, выразительный звук узнается без труда. Тембр теплый, мягкий, лучистый. Домрачеи – так называли в старину исполнителей на домре. В далеком прошлом ее делали из разрезанной пополам тыквы и вычищенной внутренности. Многие видели, наверное, этот струнный щипковый инструмент и с овальным корпусом, длинным грифом и натянутым на нем 3 струны. Бывают и 4-струнные домры. Но в оркестрах в основном используются 3-струнные домры. А более 100 лет назад никто не знал, как она выглядит. Даже рисунков не сохранилось. Почему? Потому что в средневековой России, где-то 15-16 век, домра была основным инструментом народных инструментов актеров-скоморохов. Скоморохи ходили по селам и городам, устраивали веселые представления, но они не только веселили народ. В своих шутейских представлениях они высмеивали пороки и часто затрагивали сильных мира сего. Позволяли себе шутки, не всегда безобидные и над христианской религией. Это вызывало гнев властей, как церковных, так и светских. Начались преследования скоморохов. Их жестоко наказывали, ссылали, а порой казнили. Вместе с ними казнили и домру. В XVII веке по улицам Москвы, по булыжным мостовым проезжал обоз, на телегах которого везли собранные по городу и селам музыкальные и шумовые инструменты, которые по указу царя Алексея Михайловича везли на берег реки и сжигали несколько дней. Лишь в самом конце XIX века руководитель нового первого русского оркестра народного Василий Васильевич Андреев нашел изображение домры и по нему восстановил инструмент. А потом создал целое семейство домр, аналогичное семейству балалайки. Это домра пикколо, меньше, чем вот это домра прима. И домра есть маленькая домра пикколо, чуть побольше пикколо это домра альт, а еще больше домра бас. Это целый оркестр. И наряду с инструментами остальными у нас звучит очень здорово и интересно. На домре играют медиатором. Вот такая пластиночка медиатором. Приемы игры на домре очень простые. Медиатором вниз-вверх, щипком играется. Вниз-вверх. Можно эти же упражнения, что на балалайке я показывала, точно так же можно играть и на домре, чтобы пальчики привыкали к игре. Ну и так далее. На второй струне. Дальше второе упражнение можно 2 пальца уже применить. И третье упражнение уже применить все 4 пальца. Этот прием игры называется пицциката. Есть на домре еще, если длинные ноты, исполняется приемом, который называется тремоло. Он исполняется примерно так, смотрите. И так далее. Для того, чтобы научиться играть на домре, не надо много усилий. Просто нужно любить этот инструмент. А чтобы его прослушать, можно просто включить интернет и послушать очень интересных музыкантов. Я прощаюсь с вами до следующего занятия. До свидания.